Вітаю всех, с на канале. Слобожанский шукач. Сегодня мы открываем сезон 23-го року. Собрали манатки, собрали приборчики. Мультикрузер. Нокта Макро. Хожу на 14 частоте. Сегодня первый выход в этом уроке. Сейчас минус 2, потом потеплее. Земля мокра, мягка. Будем ходить по старому лесу. Раньше он нам дарував багато цікавих знахідок. Поки є така можливість. Що цікаве буде, будемо включатися, показувати, розказувати. Вперед. прошел 100 метров первый сигнал хороший сигнал и выпала ось. красавица якась царская. сейчас подивимся дивимся. Три копеечки. 902 год. Вот сюда. Нормально. Недалеко. От дороги. Красота. Шукаем далее вот под деревом. Чем дальше в лес, тем больше зеленой травички. Земля мягче. Это такой лесок. Снегу нема. Старая дорога. И вот такие яркие здоровья глубокие, глубокие здоровья. Он снег потаял. Красота як вам 19 березня травка зелена пригріває, як у квітні красота. коровка. Пробыхка. ходылы Очередной сигнал. Цветный. Под деревом. Мы дивимся, что тут у нас. Монетка какая Монетка. Мидно. Сейчас глянем. Вот это вот тут десь. такая местина. Сейчас глянем. Это получается Елизаветовская копеечка. 1757 год. Вон коник. Товстенька такая, Красота. Добре, шукаем далее. Дивимся цветный сигнал. 58 на приборчике показываем. Корни, всякие корни. не упала. Не было мало. Сигнал хороший был. Двигаемся. 66. Все, вон А -а -а. Сейчас покажу конского упряжь украшения. Ну, все такие украшения от конской упряжи. красивые. Бронза. Добрые. Шукаем далее. Ходим по старому лесу. Нашли старую дорогу. Старые дерева. Дорога пошла прямо. А мы еще тут бачим какие-то фундаменты. Неровности. Ямки. И старые пыльки. интересные места есть, неровность тут тоже надо будет пошукать нашли старый фундамент Видно, найти испанский дом был уже все заросло Ну, шо еще видно неровности, какие-то каналки. Наверное, комнаты какие-то были. Какой-то фундамент здоровый. Кирпич, керамика. feed to the старые места выдно, что была старая землянка на бугорку. И там дальше ще. Пускаем далее хороший Что это может быть? Алюмишка, алюминий. Ну и такие бывают, а скорее всего, лобок была старая береза. Все завершился наш день. Собираемся. Показываем находки, что мы сегодня нашли. Железо, как всегда, Кованые гвозди. Старина. Какие-то эти уламки. Вот а это куски, похожие на бронзу. Алюминий гильзы. Железка. Тоже шускованы. Вот. Из этих находок интересных, что мы сегодня 3 копеечки 902 года. Царек. Красиво. Копеечка Елизаветы. 1757 -го. Украшение конской упряжи. Дробинки. Это какой-то гудзик. Цикавый. Мідний. Ну, оце таке відкриття сезону 19 березня 23 року. Будемо ждати потепління. Дякую, що дивились мій ролик. Підписуйтесь. коментуйте, ставьте лайки, если кто хочет. А мы будем ждать тепла, хорошей погоды. И далее будем шукать. И будем показывать все. До побачення.